основателем у евреев считается Авраам 5700 лет назад, у индусов 20 тысяч лет назад считается Парашараму не основателем астрологии, поэтому это по сути мать астрономии. Веды это то, на чем я базируюсь. Базируются мои знания и мое мировоззрение все президенты разных стран используют советы и рекомендации астрологов. Секретарь ЦК КПСС Сталин очень мощно этим пользовался. И просто для людей это объявили уже наукой, чтобы меньше думать. Невыгодно, чтобы люди были очень умные и знали, что и как, чего ожидать дальше. Само по себе эта наука построена, базируется четко на математике, на физике, на химии поэтому ее нельзя назвать жилой лженаукой, это мать всех других наук. И такие, в частности, гиганты науки, как Абуи Бензина, Авиценна, основатель современной медицины, он был астролог и медик, и он сказал, что если медик не является астрологом, он не является и медиком. Все знают о Мархаяма, это был придворный астролог, его сейчас все любят читать, его рубают стихи. И их можно перечислять Томазо Кантонелло, личный советник э, Шелье, кардинала э, их очень много из жабляна бруна галилео галилей основатели вообще всех тех математических наук которые мы на сегодняшний день имеем допустим абу э, машар арабский астролог средневековья который подарил на математику которую мы пользовались в школе пожалуйста поэтому это далеко для того, что нам всем говорят, но сами они пользуются политикой, этим пользуются очень успешно. Кстати. Так психология в переводе с греческого языка на наш язык – это наука о душе. И звезды, как никто лучше, могут показать эту науку воочию. И поэтому без астра просто психологи, они еще изобретают велосипед, который уже домой. Это и есть астропсихология. Каждый психолог это и есть психолог по-любому. С этим это не, неотъемлемая часть науки астрологии, психологии. считались высшие костное жилище. Конечно же, он должен обладать определенными качествами духовными прежде всего. И если человек пришел на консультацию к психологу и ушел от него в подавленном состоянии духа и не получив ответы на свои вопросы, он попал к Шарлатану. Ян Данилович работает в Одесском народном институте людыны в официальной гуманитарной организации на посаде забидающего кафедрой астрологии. Об'єктом дослідження інституту є особистість людини, а головним завданням допомогти особистості усвідомити себе в цьому світі, виявити свої здібності і реалізувати їх в різних аспектах життєдіяльності. Інститут має багато напрацювань по духовному і фізичному вдосконаленню людини, як приклад, розроблені програми для різноманітних курсів та шкіл, що наведені у цій таблиці. Судячи лише з их назв, можно зробити высновок про відминный вид науку науки підхід до проблем особистості. Мудрецы утверждают, что материальный мир имеет 108 уровней планетных систем, мы находимся где-то посередине. Под нами много цивилизаций, которые достигли технического прогресса максимального. Мы даже придумать себе этого не можем. И вверху над нами есть масса цивилизаций, которые развиты духовно. То есть не в техническом прогрессе, а в духовном плане. И вот они между собой, в принципе, делят и нас по-своему. Хотят э, сферу влияния. Эти хотят сверху нам помочь, а снизу хотят нас к себе приобщить. И поэтому здесь идет. Многие люди, вот Менделеев, он таблицу э, создал это через сон, это ему снизу пришло, не сверху. Также многие создают конструкции, машины, автомобили. Это все идет информация с нижних миров. С демонических, как мы можем так сказать. С божественных миров нам идет другая информация, как работать над собой, как развивать любовь, понимание, взаимоуважение, помощь друг другу и так далее. Это идет уже с высших миров. Но постоянно идет и снизу, и сверху, поэтому каждый из нас постоянно находится перед выбором. Верхние миры, божественные, которые мы называем, там идут другие качества развития. Технический прогресс их не интересует. Вот в этом-то и идет. И мы постоянно находимся между молотами на ковальне, и каждый человек на этой земле. Постоянно находится перед выбором. Его постоянно пытаются отвлечь материальными проблемами, там, деньги, семья, работа, нервы и так далее. С другой стороны, он чувствует потребность внутреннего, внутренний голод, развития духовного. Інституту 29 років його засновник уславлений гідністю своєї Василь Михайлович Денисів, полковник гвардії відставці, кандидат педагогічних наук, учасник війн Другої світової, В'єтнамської та Алжирської. Це переліки однодумців, серед них доктора філософії, медицини, психології, технічних та економічних наук, військові, педагоги і журналісти. З 2011 року заклад очолює Жанна Миколаївна Балеста, віце-президент міжнародного міжакадемії. Союза наукой. Я верю во все религии мира, которые проповедуют добро. В нашем институте, в принципе, собрались все те люди, которые являются альтруистами на пути постижения духовных, духовной сути. Там есть люди, которые обладают экстрасенсорными способностями, есть наведением астрологии, нумерологии занимаются, изучают, делятся обучают молодых. Поэтому там очень широкий спектр деятельности, этому институту очень много лет уже. И я, в принципе, горжусь, можно так сказать, что я являюсь и членом этого института, и завкафедрой. Отже, інститут синтезує, і продовжує розвивати традиційну культуру, адепти якої протягом тисячі заглядає заглядають за лаштунки космічного театру, щоб зрозуміти його вплив на планетарні процеси, людства і окрему людину. У нас щас, завдяки науці, космос став значно ближче. Ми вже багато бачимо, але як раніше, мало що знаємо. Єдиної теорії всесвіту не існує і, як стверджують вчені, навряд чи буде коли-небудь існувати. Чого не скажеш про традиційну культуру? І, хоч більшість сучасників вже не піддають сумніву існування творця, не зациклюючись на його національності чи належності до тої чи іншої релігії, але ще сумнівається, що долю людей написані на небі. Людям важко уявити, наприклад, що ця центральна частина туманності серця під номером IC1805 Сузі Косіопея», що зафіксована астрофотографом киянином Олегом Бризгаловим, має якесь відношення до них, до їхніх справ, успіхів або невдач. Що ж все-таки показують зірки? Показує, які у чоловіка є дані, які є задатки і як їх правильно використовувати, щоб достіше виділеного уровня в житті. Поэтому задача астропсихолога в том, чтобы человеку это показать и направить правильно. И в моем случае еще и скорректировать, усилить определенные положительные влияния и ослабить отрицательные влияния в распыте человека. Люди приходят с определенными вопросами или же задачами, которые они не знают, как решить. Допустим, перебился финансовый канал, или не удается бизнес, или не могут родить ребенка, или... Никак не может выйти замуж человек или жениться. Там разные вопросы по здоровью. Ко мне очень многие медики приходят с картотекой своих больных уточнить диагноз, потому что даже аппаратура так не покажет, как показывает гороскоп, откуда идет причина заболевания. И не только физическая, а еще и психическая. Значит, существует у каждой планеты, есть свои камни драгоценные, полудрагоценные. Я смотрю по карте. Вот. Поэтому я назначаю, какой камень, в какой оправе должен быть, в каком изделии, кольцо, браслет или кулон, на какую часть тела, в какой день, в какое время суток день, Тогда усиливается эта планета в теле, отражение реальной планеты. И человек открывается в определенные сферы жизни, будь то финансовая сторона, будь то семейная жизнь, бизнес и так далее, отношения с близкими, с детьми, с родителями и так далее камни работают очень сильно, но с этим надо быть предельно осторожным и внимательным, потому что камень как может помочь, он так же может и навредить. Камень берется только натуральный, природный, без изъянов, без термообработки. Не только, конечно, камней, тут применяются различные еще такие вещи, как галатовочка, если там потребуется требуется по -другому мантры, естественно, мы эти мантры считать, это всем рекомендовано. В свою очередь, у каждого индивидуально отвечает за определенные сферы жизни. У кого-то, допустим, Марс за семью, у кого-то Венера за семейные отношения, у кого-то за финансы Юпитер или Сатурн, тут надо индивидуально смотреть. Но из девяти потоков, практически три-четыре потока у человека ослаблены, иначе мы не рождались здесь на Земле. Даже такие, как великие учителя, там, Христос, Рама, Кришна, Будда и те пришли в эту жизнь как минимум с одним искаженным потоком, над которым работали. А у обычного человека я встречал такие, же и 6 потоков ослабленных. Это надо так как елка. Но тут в чем суть? Обелег носится всю жизнь, остальные назначения периодически. На цьому майстер-класі в рамках жіночого фестивалю Аніма Ян Данилович проводив астрологічні консультації. По натальній карті згідно дати часу і місця народження, астролог виявляв усім бажаючим аспекти їх особистості, акцентуючи на таких, що потребують корекції для того, щоб зменшити життєві перешкоди і страждання. Ну із таких виходить дуже хороші матері матеріалу. очень много сомнений, сомнений, может быть у человека и нерешительности. И трудно сказать слово «нет» порой. Но в то же время характер может быть вспыльчивый. Это по натальной карте. Что касается семейной жизни, вы вошли тоже в двух годичный цикл очень интересных встреч, которые затронут вас очень глубоко. И коренным образом затронут. Но вам вообще надо заниматься гуманитарными вещами по природе. Вы тогда будете реализованы. Это любой вид гуманитарной деятельности, помощи нуждающимся и так далее. Каким-то образом либо спонсировать, либо самому в этом участвовать, либо открыть питомник для собачек или кошек. Тут уже у кого нашел. Но это надо более детально смотреть. Просто мы сейчас в таком... У вас очень хороший показатель вообще-то по карте. Но есть, конечно же, вот оберег тут по винири, кстати, по винири, на берег это ваш. бриллиант не меньше одного карата, белый сапфир не меньше двух карат, или прозрачный кварц не меньше пяти карат. Но я всегда обычно рекомендую прозрачный кварц, это камень Венеры. А для кое результат консультации выявился достаточно приголомшливой несподіванкою, как для этой пани с датой народження 7 вересня 1976 року в каком направлении развиваться. Уже многое сделано, многое стало неинтересно. Ну, в чем найти интерес дальше? Ну, вот были в вообще через очень хорошие наклонности есть. А здесь идет у вас камень Марса, это красный коралл, сердолик, красная яшма. А вообще такие люди постоянно развиваются духовно в эстетическом смысле. И вам в этом плане можно работать с вас хорошей торговой. Да, и целительство. Целительство или работать с лекарствами. Ну, я думаю, больше целительство. Но целительство я не рекомендовал делать руками. Меня испугали даже, потому что я вот 20 лет служу подполковник, и я тоже слышал, у меня никакие опасные не вошли. Я очень много знаю бывших которые достигали хорошего звания в а военной части, становились очень хорошими и известными целителями, ехали на Тибет, получали инициацию. Поэтому ничего тут. Во-первых, целительство и военное дело, они находятся под юрисдикцией Марса, под полным и скорбованным. Поэтому Марс и там, и там и Отже, одеський астролог Ян Данилович вже 30 років практикує ведичну ритуальну коригувальну систему ЛАЛКІТАП. Її ще називають царською, оскільки в її методиці використовується насіння дорогоцінних каменів. Астролог має свою телепрограму на декількох одеських каналах, де в прямому ефірі консультує глядачів. Він части гість тематичних ток-шоу, дає пораду в різних сферах життя людини, інтимною міжособистісних стосунків та соціальною. Робить бізнесові політичні прогнози. Його прогнози відносно експрезидента Януковича та експрем'єра Яценюка та трагічних подій 2 травня в Одесі збулися. На ее старинце ВКонтакте мы нашли натальные карты Гиллари Клинтон и Дональда Трампа. Останнього, як зауважує астролог, йде період саді – садистський вплив Сатурна. А це говорить про великі проблеми зі здоров'ям, спотворене сприйняття реальності, схильність до неординарних і агресивних стосунків з оточуючими взайву підозрілість і критику. Цей період триватиме у Дональда Трампа до лютого 2020 року. Звичайно, поцікавилося Яна Даниловича доли України в період президентства в Америці Дональда Трампа. Україна женщина хоча б не. страдал. Хотя бы. Тогда сразу будет ускоренный метод процветания страны. Об этом я говорил уже неоднократно в своих передачах. То, что сейчас мы видим, та же война, это довольно-таки искусственные явления, выгодные кому-то. Но не абсолютно простым людям. Потому что страдают просто люди. Это тоже всем понятно сейчас уже. И поэтому сейчас я скажу, что с 17-го года уже Ситуация в корне изменится. всю сторону для нас, для Украины. А с 21 -го года, уже с января, мы в, Украина входит в цикл светлой полосы жизни. Как минимум на 20 лет. То есть это тоже, я уже говорил неоднократно, что мы будем идти к тому уровню, как живет Швейцария. Хотя сейчас это многим смешно даже представить. Но это, это будет именно так. И... Страна, конечно же, находится уже давненько в таком тяжелом положении, это тоже все видят. Просто суть в чем? Раз в 20 лет соединяется в зоодиакальном круге Юпитер и Сатурн. Было в 2000 соединение, которое дало толчок к тем событиям, которые мы сейчас видим. И вот сейчас, 2020, вот конец 2020, в середине декабря, опять они сойдутся вместе уже в знаке Физерлога, и это даст переосмысление всего того, что происходит, и люди пойдут по новому э, пути развития. Новый путь развития включается. Это новые технологии, переход на другие виды энергии, с бензина, с газа и так далее. Поэтому в лучшую сторону. И тем более, это ну, тоже всем очевидно, что наш народ все-таки заслуживает Очень хороших хорошого будуща борму, що страждає Та все і скупається втрата. Отже, сподіваємося, що українці не підведуть небо. До речі, якщо зірки впливають на нас, країну, людство і землю, то згідно закону спілкування або першого закону Ньютона, земля, людство країна і кожен з нас також впливають на зірки. Ви ніколи про це не думали. Тож робимо висновки.